Чи не кожна майбутня мама знає, які документи потрібні для отримання соціальної допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами? Перелік досить незначний. Це заява від вагітної, довідка з пологового будинку та інколи потрібен акт, що завірений в житлово-комунальному підприємстві. Саме третій пункт звернув нашу увагу. Нагадаю, що більшість жеків зараз перейшли у приватну власність. У соціальних мережах з'явилася інформація, що працівники деяких ЖЕКів не завіряють цей акт без певної плати. Ми вирішили дізнатися, навіщо взагалі потрібен цей акт та чому майбутні мами Кривого Рогу повинні сплачувати за свою вагітність приватним підприємствам. В управліннях труди і соціальної захисту населення міста Кривого Рога проводиться назначення допомоги сім'ям з дітьми. Це допомога по беременні і родам, допомога при рожденні дитини, як варіант допомоги при встановленні дітей в деяких випадках. помощь по опеке и помощь одиноким мамам. При, когда женщина обращается в управление соцзащиты, самое первое ⁇ это помощь при рождении ребенком, если женщина не работает. Во время обращения ей надо, предоставляется консультация по назначению всех помощи, на которые она имеет право. То есть как можно более максимально ознакомить женщину со всем, что она, на что она имеет право. В данном случае ей может быть выдан пакет документов, который необходим при назначении всех видов помощи, на которые она имеет право. При назначении помощи по рождению, по беременности и родам подается заявление самой женщины, подается справка с лечебного ну, в общем, с больницы, о том, что она действительно находится в больничной лист или справка, там указаны периоды, и за эти периоды будет выплачено пособие. Также может быть, предостав... не, не может быть, а предоставляется справка, что подтверждает о том, что женщина не работает или с центра занятости, или с предприятия, если оно ликвидировано на протяжении 6 месяцев к месяцу обращения, справка с учебы о том, что она учится или является аспиранткой, как вариант для того, чтобы подтвердить, если нет этих справок, берется справка с места жительства, о том, что женщина находится дома, о том, что она не работает, для подтверждения факта не работает. Уже подтверждает. подтверждает, уполномоченный квартальный комитет подтверждает для частного сектора. А же это быть На сегодняшний день у нас все должно быть бесплатно, вот именно для назначения этих помощи, но более уточните вопрос именно конкретно в управлении благоустройства да, города. На жаль, після тривалого очікування нам так і не відповіли на елементарне питання, чому майбутні мами повинні сплачувати за свою вагітність. Натомість нам порадили звернутися з письмовим запитом. Що ж, будемо чекати на відповідь.